ребята, мы едем в электропоезде. И вот у Тёмыча возникла интересная идея рассмотреть поезда поближе. Тёма, а какие тебя поезда интересуют? Вот это. Этот будет электричка. Кстати, ребята, напишите, где вы живете. В Казахстане или в России. Или еще в каких-либо других странах. И вот ваше задание. Сколько будет 20 плюс 50? 20 плюс 50 обязательно. Ребята напишут. Мы едем пока из деревни домой. Тёмыч что-то интересовался, какие поезда были. И нам рассказал интересную историю. Тёмыч, не хочешь рассказать ребятам ее? Какие раньше поезда были? Раньше были поезда лошадями. Делали вагончики из дровов. И их прикрепляли на одну лошадь. И одна лошадь тащила всех людей. Это вот такие интересные познания о поездах. Мы обязательно сегодня, сейчас вам покажем, какие были поезда. А вы знаете, ребята, какие были поезда, из чего они начинались? Обязательно напишите в комментариях. Этот поезд, на котором мы едем, это электропоезд. В какой стране самые скоростные электропоезда? И вообще поезда? Обязательно пишите об этом. Мы продолжаем ехать дальше. Уже почти что подъезжаем к нашему дому. Обычный пейзаж. Вот озеро виднеется вдалеке. Кстати, ребята, у нас в нашем электробусе, электробусе, электричке можно провозить животных в намордниках. Это разрешается. У нас наши, правда, кошечки, собачки все дома остались. Бежим. Тёмыч, тебе нравится кататься на электричке? Тёма, что ты меня хотел спросить насчет поезда? Поезд едет сам или им кто-то управляет? Конечно, поездами управляют машинисты. Есть такая профессия. Из чего что делают? Сено. Сено из травки делают. Я что, платят? Травка. Ее на полях косят. Вон, смотрите, сколько там травки. А вон поезд без вагонов. Пойдем смотреть на еще один паровозик, который был раньше. Пойдем, Тёмыч? Ребята, а раньше были вот такие вот тепловозы, которые теперь стоят в виде памятников. Тёмыч обследует. Чего? Не поддается? Он такой вот огромный, большой тепловоз. Тёмыч, тебе понравился тепловоз?